Братва, всем доброе утро. Тут уже ни свет ни заря припылил в деревню уже, ребята, занимаясь делами. Ну, снег там, понятное дело. Вот. А на самое главное протопить печку. Да, ребят, печное отопление, кто там, что писал там, колхоз, не колхоз, ребят, ну, это деревня, что вы хотите. Спокон веков была печка, отапливалась дровами и как бы до сих пор это есть где-то, да, в глубинках, ребята, где-то это есть. И я нисколько этого не стесняюсь, потому что я здесь родился, это моя родина, это мой, так скажем, мой быт, мои правила, моя история, как минимум. Вот, так что я этого никогда не стеснялся, ребята. Вот. То бишь, что, протапливаем печку, ребят, ну, печку не просто затопил и уехал, ее надо правильно протопить, потому что это не прямоток, это не как печка в палатке, да, это конкретная колодезная система, прогреваются кирпичи и нужно закрыть по уму, ребята, с углями, но без угарного газа, без синих угольков. Так что такие дела, ребят. Пока топится печка, ребят, привезли мне тут из города пацаны посылочку на сезон 2025, взял рыбацкие ништяки. Давайте посмотрим. Вот такая, ребят, коробочка. Вот такая вот коробочка. Взял на пробу. Сейчас мы попробуем, оценим эти дела, так скажем. А потом подведем итоги. Короче, ребят, компания Здоровая Еда. Вот такие пакеты всяких ништяков, приколюх. Короче, ну, самое интересное, знаете, что вот есть там, ну, какая-нибудь консерва, тушенка. А это вот именно, ребята, вот, допустим, смотрите, паста болонезе, паста карбонара. Паста карбонара. Тут что у нас? Курица с ананасом в кисло-сладком соусе. Охренеть. Перловка с говядиной. Да. Каша молочная. О. Фасоль по-мексикански, ребят. Короче, штука прикольная. Ну, понятное дело, что когда сам приготовишь, тогда сам приготовишь. О, это у нас куриная грудка с овощами. Офигеть. Смысл какой, друзья? То, что можно разогреть, получается, ну, то бишь, ну, вот, допустим, выложить на сковородку, да, и разогреть там на сковородке. А можно просто поставить котелок, довести до кипения, поставить на 5-6 минут, он даже тут, как и написано, опустить на 5-6 минут в горячую воду, достать, и можно, друзья, просто вскрыть пакет и поесть прям с пакета. Не надо прям куда-то, ну, конкретно тарелку, что-то такое. Это вот именно прикольная штука, ребят, подходит, ну, когда вот именно нет времени что-то, или какие-то экстремальные ситуации, допустим, вот, ну, что и будет, пускай он даже в замороженном состоянии, да, в каком-то, кину в кофр, да, допустим, то-то-то, или там в лодку кинул, в снегоход закинул, и пускай лежит, это как на НЗ. Короче, попробую, ребята, и если что, потом поделюсь своими этими моментами. Что тут еще, я не знаю. Тут, ну, много чего, друзья. Каша гречневая с говядиной. Макароны по-флотски. 340 грамм, ребят. Короче, прикольная штука. Будем пробовать. Потом поглядим. Отлично.
Так, друзья, ну что, я до льду долетел. В общем, вода, ребята, прет, да. Там местами уже буришься. Короче, особо, ребят, ничего интересного. 4 загара, 3 на середине, 1 береговой. Вот, а там проезжал как раз возле 2 желез, вроде леска есть. Короче, ребят, шансы очень маленькие. Ну, все же флажочки поднялись. Когда, интересно, непонятно. Вчера я стоял до 2, загаров больше не было. Ну и вчера, сами видели, была походу мелкая щука. Сегодня поглядим. Сразу здесь один машет. И вот там 2 где-то подряд. Вот они. Ну я там рядом проезжал, леска была, ребята. И получается берегом. А вот еще один загар. Что, погнали? Начнем с этих, наверное. Так, багорик берем на всякий случай. Запаска, сумочки и вперед. Вперед и с песней. Но все же береговой стрельнул здесь. Здесь частенько были сработки. Ну так я вот решил такую постановку сделать. Не знаю. Ну, ничего интересного, короче. Ничего, ребята, интересного. Понятно, что ничего у нас не замерзло. Стоит оттепель. Прям бешеная, причем. Тепло стоит прям. Вообще труба. Так, сразу приготовим сумочки. Что у нас с живцом, мне интересно. Плотву ставил. Ну, живая, ребят, смотрите. Живая плотва. Как минимум дергается. О, побежала. Отлично. Ох ты, резинка порвалась. Кстати, многие пишут, Андрюх тоже начал использовать резинки. Многие пишут, что вот рвутся они. Ребят, в этих купили пачку, там 100 штук, и с собой ложите. Порвалась какая-то, заменили. Но зато вот удобненько. Я считаю, что, ну, пойдет вот так. Ну, одна порвалась какая-то. Сейчас я ее или завяжу, сейчас или заменю. Такие дела. Так, ну что, идем к сработке. Сразу же сработка у нас здесь. Что интересного у нас здесь покажет. А здесь, ребят, пока все отлично. Полная вымотка. Я вчера еще закапывал. Думал, на всякий случай закопаю. Так, ну что, будет щука, не будет щука. Оп, есть, ребята. Щучка есть. Причем неплохая, ребята. Нормальная щука, я тебе вам скажу, идет. Ух ты, блин, какая красотка. Опа, душечка с травой. Да? Но двушки нету. Кило 800 с травой просто. Отлично, ребятки. Отлично. Черная красотка. О, какая красавица. Есть все равно щука. Ну, кило 700, ребят. Будет у ней стабильно. Вот, где-то трава там туда залазит. Где-то трава. Я начал выдирать, почувствовал сопротивление, потом полегче пошел. Вот так и подумал. Так, запаски тут у меня. Не рвитесь. Мне нужен всего лишь инструмент. Вот так вожу туда-сюда. О, хорошая черная такая, ребят, красавица попалась. Так,
недалеко здесь. Крючок виден. Что у нас по зубам? Зубки нормально. Зубки огонь, ребят. Отлично. Я рад. Я рад, ребята. Так, ну там те вот вымотки нету. Там, скорее всего, ничего не будет. А вот на этой вымотка есть. Так, ладно, сейчас что, линию собираю полностью и все. Труба, ребята. Звенит колокола, блин. Как будто фидер стоит. Воды, ребята, смотрите, что делает, а. Жрет просто озеро. Блин. Надо мороза, чтобы это все прихватило. Блин, офигеть, ребята. Все живое. Кто там что говорит, что на двойниках живец плохо живет. Идеально живет. Вон, пожалуйста. Уп, поплыла. Чик, ушла. Надо с одного раза под жаберную крышечку. Раз, ребята. Не надо тыкать там в жабры. Я видел там много деятелей. Фигачат, как минимум в жабры пропускают. Там, конечно, все, она дергает, жабри хана. А когда под крышечку ровненько засовываешь с одного разика, не мучаешь, вон, пожалуйста, живет все. Вон, щука бы была, взяла бы. Щука не берет. Охренеть, все залило нафиг. Опа. Опачки. Опачки. О, даже маленькая, ребят, сороженька. И тоже живет. Все отлично. Давай, подружка. Такие дела. Так, друзья, ну что, линию собрал. Возвращаюсь по другой линии. 3 подъема. 3 подъема. Первый загар. И холоста, ребята. Походу. Походу. Не походу, а так и есть. Вчера тоже они тут стреляли. Тыркали что-то. Мелкая щука, походу. Даже помотала маленько, что ли. Карась весь грязный, бедолага. Ну, живой. Вот ты отмучился-то, а, друг? Не знаю, поправляйся. Как-нибудь отходи. Мелкая щука, друзья. Идем дальше. Здесь тоже вымотки нету. Я вам проезжал. Морозы нужны, ребят. Так все затопит нафиг. Тут то же самое. Помотала чуть по чуть. И все. Сидит, ребята. Прикиньте, мелкая. Тащу катушкой, я ее помотала даже она здесь. Ой, дали? Какая щука. О. Офигеть. Так, это моя, понятно. А вот это не моя. Так, ладно. Это моя, это не моя. Так, тепло на улице, ничего не будет. Сейчас быстренько, ребят, уберу. Оп. Чик-чик-чик-чик-чик. Чик. Чик. Ладно, малыха, давай. Старалась, открой пасть, я тебе положу. Открой личико, Зульфия. Как тебе положить-то? Подкармливать надо своих, ребят. О, на. Иди. Вот они здесь и шибали. Что вчера здесь было. Это не мой живец.
пускай доедают. Ребят, подхожу я с работавшей жерлицы. Полная вымотка. О, следы. Лиса ходила ночью. Вон. Лиса. Ну, вроде лиса, да. Да. Приходила. Вон, тут все гуляла, искала. Я и смотрю, живцов нету. Думаю, или вороны. Нет, она вон приходила. Хоть жерлицу не достала. В общем, ребят, что? Будет у нас вторая щука, нет? Как думаете? Давай будем смотреть. Блин, если вторая попадется такая же, это будет просто круто, я считаю. Нормально будет. Поехали. Так, полная вымотка, ребята. Как будто бы есть натяжка. Как будто бы есть натяжка. Вот так опасно оставлять, сразу вам говорю. Может дернуть резко и уйдет. Так. Пробуем. Оп. Есть. Есть, ребята. Килограмм точно тащу. На меня пошло что? Килограмм точно идет. Я считаю, это уже огонь. Какой килограмм, ребята? Тут треха, ёб твою мать. Тихо нафиг. Хрена себе. Фу, блин, куда там леска пошла? Треха, ребята. Самая настоящая. Охренеть. А чё так спокойненько? Давай, матушка, заходи. Блин, а? Ты что делать? Охренеть. 4, наверное. Да ладно, блин. Вот это да, ребята. Трешка, наверное. Охренеть, блин. Может и 4 даже. Хороша щука. О, сосаночки, ребят, смотрите. А шла-то вообще, знаете, я даже не чувствовал. Охренеть. Есть рыбейка-то еще, ребята. Трешка 100%. Вот это хороша. Деваха. Блин. Вообще так, она походу устала, что ли, или что? Блин, выходила когда-то. А когда выходила? О! Вот это уже морда. Так, морда. И все туда сразу проваливается. Он, хоп, и жик туда убегает. Мне его как-то надо достать. Где там, что там? Инструмент-то. Ё-моё. Блин, а? Ребята, не ожидал я такой шикарной щуки. Пасть здоровая, уже не подлезть. С головы я имею в виду. Все. О, охренеть, блин, а. Вот это дела. Чудеса. Смотрите, какая щука, ребят. Вообще красотка. Блин, а. Песня, блин. Просто песня. Я вообще не ожидал, что такая выйдет, блин. Ну, по весу вообще идет. Видать, устала или что. Жерлица выдержала, все, поводки выдержали. Офигеть.
Как, ребятки, а? Девочка, да? Хороша. Блин, я не ожидал, ребят, если честно, не ожидал вообще. О, какая малыха. Блин, вчера вообще ничего не было. Ну не стрелял. А вот что опять такое, а? Как это вот понять? Да и это тоже, ребят, хорошенькая. Тоже ничего такая. Как раз есть, ребята, кого угостить мне. Там щук-то мы подловили, котлет мы на Новый год наделали. А эту угощу. Есть кому, так сказать, подогнать. Ну что, ребята, красота. Я считаю, что красота. Ох, какая малыха. Да, конечно, это не 8, которую мы доставали в этом сезоне. Но тоже приятная щучка. Так, ладно, что. Грузимся. А сегодня налегке. Правда, никакого мешка не взял. Ну да ладно, саночки положим. Наших красоток. Свеженькая щучка поедет как раз на Новый год к друзьям. Опа. А вот так вот. Все. Спасибо, Озерко. Порадовал очередной раз. Круто. Ураночка уже указана, ребята. Дорога жизни, я называю ее. По ней можно уже пешком ходить. В легкую. Добрался до деревни. -2 градуса. Все, сейчас буду загонять технику. Спрашивали по проводку, ребят. Вот она у меня сбоку стоит, накрытая. В общем, заморозил ее и так. Ну что, взвешиваем рыбейку. Ну что, давайте взвесим. Так, по нулям. Ну, это в районе двушки вот это. Ребята, как я и сказал, плюс-минус. О, кило 975, ребят. Ровно. Кило 975. Так, ладно, нам интересно вот это. Малыха, ребята. Блин, не знаю прям, сколько она. 4, наверное. Плюс-минус. Да не особо-то и много, ребята. 3 530. 3 530.